Bethesda Softworks представляет. The Elder Scrolls Adventures. Рафаэл. Редгард. Похоже, знаете, надо название как чистящее средство. Редгард. Редгард отмоет. Тодд Говард, ведущий-то программист, Тодд Говард, не ведущий, ну, короче, называю, не ведущий программист, это руководитель проекта, Тодд Говард. Водичка меня ждет. Это не рассол, что в банке из-под огурцов, это просто вода обычная. Ладно, пока ничего содержательного нет. Всем доброго времени суток, с вами Александр Кондрашов. Сегодня у нас в крайне короткой смотровой. Я больше чем уверен, что это смотровая минут на 5 будет, она больше просто микроскопической. А возможно, я даже запихну ее прямо в предыдущую, хотя, конечно, вряд ли. У нас будет The Elder Scrolls... The Elder Scrolls Legend... Adventures Redguard. Это еще один спин-офф, и нормально в него поиграть. Я даже толком там на этот и на предыдущий... Точнее, на Battle Spear еще какие-то я видел. Он даже один из сценаристов, он еще какой-то сценарий писал. It is late in the second era, a time of war. As the Empire of Tiber Septim sweeps through the kingdoms of Tamriel in a glorious bid for conquest, Septim is opposed on all sides, but never more fiercely than by Hammerfell, the ancestral home of the Red Guards. The High King of Hammerfell, Thassard II, resists the Imperial invasions even as he sees other kingdoms crumble, until at last, without warning and surprisingly devoid of court treachery, death takes its full measure. With its High King dead, Hammerfell is crippled, plunging into a bloody civil war between the crowns, fighting for their homeland's continued sovereignty, and the forebears, who have finally accepted the Emperor's rule. The crowns, led by the heir to Thassard, Prince Ator, are continually victorious, spilling the blood of the forebears across Hammerfell's sands. From his seat of power in the port city of Strosmakai, Prince Ator slowly reunites his father's unraveled kingdom. Feeling their impending defeat, the forebears sign a pact with the Emperor, allowing him to bring his armies in, crush the crowns, and rule Hammerfell as his own. Tiber Septim's armies prove too much for the proud Red Guard crowns. Tiber Septim sends his best commander, Lord Richten, to Strosmakai to close the grip on Prince Ator and the crowns. The prince rallies his forces for one last stand. Knowing that Hammerfell's sovereignty is at stake, the crown forces match the might of the Empire, meeting them in the harbor of Strosmakai for the final battle. The fighting is fierce. Lord Richten, having seen the prince's victories at sea before, decides to bring his last resource to the fore. The dragon, Nathalilagus, proud jewel of the Imperial crown. Ator commands his archers to ready their weapons, but is struck down himself by Richten's assassin, felled by an arrow whose poison spreads too fast. Ator's wizard attempts to save the prince, but the dragon ends his magic and the crown's hope for victory in a single fiery breath. Having conquered the crowns, the Emperor's forces claim rule over all of Hammerfell. Imperial garrisons are stationed at every city, and Richten himself is named provisional governor of Strosmakai. Months pass. The Red Guards of Hammerfell, both crown and forebear, learn to live under the new imperial rule, and Tiber Septim extends his reach into the rest of Tamriel. It is only through fate that any of this will come to concern our hero, Cyrus, a Red Guard who long ago left Hammerfell to wander the borderlands of the Empire. To make this short, Sarathra, I've got work to do. I leave with Duardin's men in an hour.
Прен риджи интнор, у кого империо жа, и ко по вам рот отверк. You should know, you got me the job. Антразир. Антразир. Шратра, колкотеро то хамрфел, боше ин рот. The seal is broken. Шратра, ворега. Yeah, I bet you were. Ну, коду один. Фратра Экс Кайл. Изара. Ролита Дек Каудор. I need a ship. Тпор Декой, Фратра Наковек, Варабараши. Money, too. Сриду один, жа. Эпако, жа, срик. Poor Sratra, Kado Elitr Beko? We haven't spoken in 10 years. There was trouble. Kakadar. I killed her husband. Хорошие такие проблемы. Amapel's prodigal son, Cyrus, returns to the province of his birth. He buys passage to the island of Strosmakai in the hopes of rescuing his sister, Izara. Просто плыли к два мужика среди моря, чего бы нет. Get below is what the pilot said to the wet-haired knaves before him. The Restless League is claiming this cargo, said the other with cruel, cruel clarity. Probably wouldn't make a difference if I told you I had no time for this. This is about Red Guard armor, boy. Stand aside. Yes, a doubtful notion it is. Piracy and politics. But there you have it. Never been much for politics. In my day, piracy was honest work. Don't be a hero, boy. Where's the money in that? And yea, verily, by his bravery, they were impressed. For I stamped few seconds. А теперь... Наконец-то! Через 8 минут, блядь! Геймплей! Не дай бог! Знаете, почему не дай бог? Та-да-да-дан! Та-да-да-дан! Потому что, глючит все, просто пиздец! Просто пиздец! Это просто невозможно. Во-первых, здесь нет, как бы, мышки. А, здесь у ВСД надо, да, это вроде... Так, параметры. Управление. ВСД применить. Е смотреть. F прыжок space. Так, карта. М дневник. Меч. Это вверх. Так, понял юмора. А как тогда мне бить? Я что-то уже забыл. Я вообще... А, правую кнопку мыши, да? Нет. К? F? Он же должен бить. Подождите, он же должен бить. Щеми, чувак! Щеми быстрее, как никогда не щемал. Нахер, короче, все это делаю. Пока, ребят. А на жизнь-то ключи остались еще. Пацаны, спасите меня! Подождите, там же было. Вот, давайте загрузим. Короче, он там от них отбился, приплывает в порт. Я уже сохранился там в порту. Начинал в прошлый раз, тоже пробовал. Она лагает природу. Я не знаю, я потом видел кусок на Ютубе, где-то тоже в каком-то ролике про Elder Scrolls. Вообще про историю типа серии и прочее. И там было, ну так, более-менее все нормально. И то ли там какие-то эмуляторы, еще... Это DOSBox. То есть эта игра продается в... Как его называют? Не, ну на самом деле, я боялся, что она с бандикамом просто будет лажать еще суровее. Ну нет, она все время так вот играет. Эта игра продается в GOG, то есть это печальное весьма зрелище.
Так, подожди, все-таки. Так, достал. А как ты бить-то будешь? Он же как-то бил у меня. Вот я прям отвечаю. Ты юмористка прямо, я смотрю, да? Try me, Redguard. О, замечательно. Меня согрелся это. Да погоди ты, господи, дайте разобраться в управлении. Подожди, я же вроде сделал. Давайте еще раз смотрим. Параметры. Управление. Вперед, влево, применить, смотреть, прыжок, идти. Предметы, карта, дневник. Вот меч. Keyboard up. Типа вот это вверх. Бить что ли вверх? Ну по идее да. Окей. По идее мышка-то не нужна, да? Вот такие борт. Нет, он достает. Он меня как-то сам... Да. Сейчас, подождите, давай попробуем, короче, в этом вот переулке. По идее он наверх должен доставать меч. Я ничего не понимаю, серьезно. Почему он перестал меня бить? Мышку перестал воспринимать или что? Вот у меня вторая мышка присоединена. Беспроводная. Ну, мышка здесь вообще, как вы видите, она... Ладно, пойдемте побегаем просто так. Можно подходить, разговаривать с неписями. Да-да-да-да-да, потрещим. May I trouble you for a moment, my lady? Late, you say? You must be new in town. Besides, Fiona would have remembered you. Cyrus, at your service. Какой ужас вообще. Вот это вот такой вот графон, вот все это так, из Ара. Do you know a young lady named Izara? My sister last seen over 3 months ago. Izara, yes. I see the family resemblance. Can't say I know her though. She was all caught up in them troubles we had when the young prince was killed. Так, Stross-Mackay. What is news around Stross-Mackay these days? And it's best to keep your mouth shut or end up in the catacombs, or worse. Может, оно мне слетело откуда-то, Лига? Have you heard anything about a group called the Restless League? They claim to fight the Empire, but they seem more interested in plunder from what I can tell. They make a point to target forebears, though, so I guess we aren't all bad. A friend is meeting me at the Dragon Tail. Do you know it? Sure, Siamon knows it all right. Used to be a favorite of mine to let damn lizard bark you've got all high and mighty on me. Does this friend have a name? Tobias. Do you know him? Did Hunding hate goblins? Of course I know him. One of my best customers, and I'm no lie. Any friend of Tobias is a friend of Siona. I'll be happy to help you out anyway. Знаю, женщина, мечта поэта просто. Так, вот что за помощь, смотри, сколько все появилось сразу. Maybe you can help me. Tell me more about the recent troubles in Stross-Mackay. You know, the civil war between the crowns and their forebears. You really aren't from around here, are you? Ну, типа-то вот. Что за гражданская война? Эй! Эй! Was my sister involved in the civil war in some way? Well, I don't want to spread gossip, especially not to her brother. But they say she was friends with the prince. Good friends, you know. So it's no wonder she disappeared when Fat Boy came to town. Who's a Fat Boy? Fat Boy? Oh, sorry. I mean His Imperial Highness Provisional Governor Lord Richton. Mm-hmm. А, там как-то что-то про ящерицу говорил, действительно, да, давайте посмотрим, что за ящерица. This lizard barkeep, an Argonian? Don't know his politics, but that Drakeus is a damn nuisance to us working girls. Pretentious of grandeur he has. Nobody before bears in there now anyway. And I wouldn't catch that gut for any cut of corn. Вот, понимаете? You don't care for Drakeus, then? Well, he's not a bad sort for a lizard. Him and me just don't see eye to eye on the friendship of the thighs, so to speak. But he knows anyone who's anyone on this island, no mistake.
Вот именно, я думаю, в плане сюжета, разветвленности. Помнишь, я тебя спросил какую-то одну хрень, у меня сразу еще несколько вариантов появилось. Если бы я ответил нет, допустим, по-другому бы пошло развитие явно. А вот, то есть я так понимаю, что как бы имеет смысл. Tell me about this Rickton. Разговаривай тут с людьми. He's a bad one here. The owner can tell. Invited me up to the palace once, but I won't be back. Ну, графон, конечно, просто пиздец. Maybe Fiona's not a fine lady, but she's an honest working girl and doesn't like being treated like dirt. And she definitely doesn't like being watched by that sneaking pricky at Shadow. О, черт, катакомбы. These catacombs, some kind of a dungeon? That's where fat boys are with any crowns you can catch. Under the palace, where the dragon put it. Так, вниз, дворец. Where is the governor's palace? The poor dead prince's palace, you mean. Just keep climbing up the hill, you can't miss it. But don't expect to sneak your way in. Вот еще что-то он записал, там тень. Who is this shadow you speak of? That boy's pet assassin, Ram. A ghoul from Fergus Morrowind, they say. Those red eyes of his watching. No, Siona won't be back to the palace. Not for all the corn in Hammerfell. A dragon lives in these catacombs? That's how Fat Boy beat the crowns. The Imperials, at least, think the dragon's still down there, laying about on the Royal Sea of Corn. Ну, покидывай, мадам. We'll talk later. Be careful. Я так и не понял, что говоря. Ahoy there, sailor. Can I have a word with you? Я поговорим, чтобы нет. Greetings, stranger. Ебой квадратный это яйцо. What can I do for you, friend? So the question is, what can I do for you? The young stranger in town, fearless, footloose, and fancy free, a little light of purse, perhaps? I have a proposition that may appeal, but first allow me to introduce myself. Kataro, contractor of Strauss Mackay, at your service. Saris, charmed. Так, Андрейчик, давай по работе посмотрим, что тут есть. Я, конечно, все сейчас не буду, потому что завникать. Tell me about this job you have for me. A simple task. Pick up an amulet from the Gasta and deliver it to the governor's palace. Now, to be honest, I've been having trouble finding someone to take the job. But I'm sure a robust lad such as yourself pays no attention to silly local superstitions. Are you interested? Of course. Sure. I'll take the job. Splendid. Here's your 100 gold. I'll have the rest for you after you deliver the amulet to the governor. Well, I'm sure you won't have any trouble, but, you probably want to do this during the daylight. Поехали. We'll talk later. Cyrus! Kataro, hello. Cyrus, you were supposed to be delivering that amulet. We had a deal. Я хотел здесь зайти. Иди. We'll talk later. Так, знаешь, какой-то инвентарь, да? А у кого забрать? Мне надо у кого-то забрать амулет. Well? Не-не-не, беги-беги, чувак. Беги, не надо. А, давайте просто побежим, осмотримся. Я как бы не знаю, есть у меня уже этот амулет или нет, но... Не, не буду говорить совсем подряд. Ой, как все лагает! Какой кошмар! Лагается просто по-жуткому. Так, где-то здесь оно по управлению чем-то схоже с мумией. Ой, твари, от меня двери за... Ну-ка, чувак, стой! У тебя есть ключ? Sorry, man. Imperials everywhere. I don't talk with strangers. Ай, момент. Хороший перевод. Хороший перевод и шутки интересные. В общем, короче, вы опять же можете составить свое представление об этой игре. Мне было, на самом деле, почти посрать вот на этот абсолютно ублюдочный графон. Потому что я серьезно, даже по тем временам ублюдочный. Как говорится, не было у вас таких мощностей, чтобы лица отрисовывать так вот
прочее, ну зачем? Зачем взялись тогда? Вот, но это как бы, ладно, это мое личное такое. Но я бы даже на него плевал, если бы она так не лагала, если бы в нем можно было нормально поиграть. И я серьезно, я не понимаю, почему он не хочет драться. Он у меня дрался, я на корабле, откуда у меня вот это сохранение, я задолбил двух этих пиратов, там, или сколько их было, которые там на меня напали. Я как-то очень тоже разбирался, но понял, как он как там на них напасть, как их ударять и так далее. Я не буду говорить с человеком, он со мной никто не захочет разговаривать, но я уже понял. Давайте прям во дворец, потому что если у меня сейчас нету амулета, то нужно какой-то квестовый предмет такой. Но, как я понял, сначала надо его у кого-то взять, а поскольку это, естественно, такой old school, то здесь нету абсолютно никакой этой стрелки маркера. Мышка, если вообще, нахрен не нужна. Ну-ка. One moment. Go about your business, Redguard. Ты суровый чувак. Здесь тоже, как видите, открытый мир. Идти можно куда хочешь. Так, но это уже за пределами. Замок, наверное, где-то у нас там, я так понимаю, да? К тому же редкий случай, это вот такие южные земли, пески и прочее. То есть сейчас, может быть, это только в Elder Scrolls Online это есть, потому что, естественно... Хотя, если честно, я не особо знаю... Да, замок-то вот он. Нет, просто ворота. Я не особо знаю, что происходило в этом, в Elder Scrolls Oblivion. Возможно, там как раз тоже что-то такое было, но вряд ли там, по-моему, нужных землей не было. Не, подождите, это просто порт. Это просто порт, здесь шлюхи, кабаки и прочее. Поэтому где-то там должен быть замок. Уж потерпите немножко ущербную эту вот подтормаживалку. Не саму игру, повторюсь, потому что сама игра... Ага, вон там что-то есть. Сама игра, как по мне, она как минимум интересная. Это просто статуя. Безглавная. Что, Нед Старк, что ли? Кстати, прыгает просто как колени. Такие дистанции, смотрите. Вова! Вова! При этом все дико проседать начинает, когда он прыгает. Что-то у них происходит, заговорщики что-то такие, ну-ка. Hey, brother Ned, look what we got here. Oh, shit. Brother Lacey, we got a sea sucker. Не, ребята, я не умею драться, серьезно. Я жму реально все просто кнопки, он у меня не Нет. Стоп. Все. Давайте, естественно, мы на этом закончим, потому что как-то оно все это весьма печально и... Ну, она неудобная прям, очень-очень неудобная. Я так и не понял, как вот в управлении нет кнопки удара. Меч Keyboard Up. Вот Keyboard Up это именно, ну, типа, достать меч. А драться-то... Е это применить, чтобы поговорить, допустим. Здоровье к... Можно сказать, прям непонятно. Два. Ну ладно. Ссылка на плейлист в описании. Подписывайтесь плейлисты на плейлист на все остальное в описании. Подписывайтесь на канал, вступайте в группу, подписывайтесь на канал по обзорам фильмов и на канал просто такой музыкальной темы. И всем всего доброго. Играйте в хорошие игры. Всем пока. Кстати, опять же, если мало ли кто-то знает какую-то, знаете, хорошую рабочую версию, или там нужно поставить какой-то патч, чтобы она так не лагала, или что-то еще, то есть что там уж какое-то современное управление, напишите. Вот про Battle Spear, в принципе, и про Redguard, вот про эти две, они выйдут у меня в один день смотровые, скорее всего, по ним. А вот, если кто знает, как, чтобы они нормально работали на десятке, возможно, это, опять же, связано с тем, что 10-й Windows, он может очень сильно портить все. А вот, кто, опять же, знает, напишите, если все, вот,
как минимум, если будет нормально работать, то еще по одной смотровой можно будет еще по, типа, еще по одной смотровой на них сделать. Вот. Ну, а нет. Просто имейте представление, что такие игры тоже есть. Потому что, допустим, я никогда не знал, что... Я знал, что есть арена, я знал, что есть этот... Daggerfall, а то, что еще две есть, я знал только относительно недавно. Все, всем всего, всем пока.